Продолжение темы литературы. Завтра исполнится 216 лет со дня рождения великого поэта, драматурга и прозаика Александра Сергеевича Пушкина. Поэтому, а также в честь Года литературы в России проводился конкурс детских рисунков произведения Александра Пушкина глазами детей, рассказывает Нюргуяна Егорова. В нашей съемочной бригаде тут же приглянулись и золотая рыбка, и старик у моря. В рисунке выдержаны традиционные элементы хохломы. Красные сочные ягоды рябины, ветки, рыбка. Эта работа Карине принесла первое место. Я этот рисунок рисовала 3 дня. Мы изучали декоративное народное искусство и остановились на хохломских узорах. Организаторы конкурса – Международный фонд «Дети Саха-Азия», а также Якутское региональное отделение Всероссийского общественного движения «Матери России». За время тесного сотрудничества все проекты осуществляют в режиме социального партнерства. Я считаю, для детей это очень важный этап, потому что не только там где-то в стенах школы, а именно в Национальном художественном музее. Мы очень благодарны руководству музея, что они нам помогли детям выставить свои работы. Всего в конкурсе приняло участие более 500 детей из разных уголков Якутии и регионов России. Но по итогам конкурса здесь представлено 30 работ, отобранных жюри для выставки. Победители и номинанты получили дипломы. Мне очень нравятся стихи Александра Сергеевича Пушкина. И мы сделали панно про сказку «Мертвой царевны». И я получил диплом. Сказки Пушкина дети читают со всего мира. И вот я хотел выделить Якутию, то, что якутские дети тоже читают. Сотрудники музея утверждают, что даже взрослые люди, вновь окунувшись в любимые сказки с детства, по-иному воспринимают творчество Пушкина. Работы интересные и выполнены в разной технике. И ручка, и карандаш, пастель, мелки. И такой свежий какой-то новый взгляд, потому что детские работы, они всегда очень чистые и искренние. Нюргуяна Егорова, Бата и Горохов, НВК Саха, Якутск.